Приветствую тебя, пустынный уголок, приют спокойствия, трудов и вдохновенья, где льется дней моих невидимый поток, на лоне счастья и забвенья. Я твой, я променял порочный двор Цирцей, роскошные пиры, забавы, заблуждения, на мирный шум дубров, на тишину полей, на праздность вольную, подругу размышления. Я твой, люблю сей темный сад с его прохладой и цветами, сей луг, уставленный душистыми скирдами, где светлые ручьи в кустарниках шумят. Везде передо мной подвижные картины. Здесь вижу двух озер лазурные равнины, где парус рыбаря белеет иногда. За ними ряд холмов и нивы полосаты, вдали рассыпанные хаты, на влажных берегах бродящие стада, авины дымные и мельницы крылаты, везде следы довольства и труда.